Значит, аттестационная комиссия будет проходить в два этапа. Первый этап он начался уже сегодня, уже сейчас в компьютерных классах проходят аттестацию сотрудники. Как бы первый этап – это они проходят тестирование на компьютере. Каждому из желающих средств массовой информации будет около 12 часов предоставлена возможность зайти туда и поснимать, там как бы пофотографировать, как это все происходит. Ну, естественно, там сотрудников уже не будет, для того, чтобы их не отвлекать. Второй этап – это собеседование и изучение личных дел сотрудников. Он продлится около трех недель. Значит, в каждой комиссии будет предоставлена возможность изучить личное дело каждого из сотрудников и принять решение о том, соответствует ли он занимаемой должности, либо не соответствует. Те сотрудники, которые находятся в отпуске, которые находятся в командировке, либо на больничном, они в обязательном порядке после того, как вернутся, пройдут это тестирование. Если кто-нибудь из них вернется уже после того, как закончится тестирование, в Николаеве Николаевской области, то им придется ехать в тот город там, где это тестирование сейчас э, на данный момент проходит. Полностью все сотрудники, я не знаю, какое сейчас количество сотрудников э, полиции, но все сотрудники обязаны пройти тестирование, абсолютно все. Значит, я хочу отметить, что э, в обязательном порядке э, все начальники и замначальники, то есть те люди, которые имеют должность начальника и замначальника, в обязательном порядке будут проходить собеседование. Вот. То есть однозначно эти люди будут проходить. Комиссия имеет право принимать решения без присутствия человека. То есть и комиссия любая имеет право, если человек не пришел на собеседование, то есть принять решение без его присутствия. Теперь очень важно, на мой взгляд. Я хочу э, напомнить э, всем небезразличным э, гражданам, э, проживающим на территории города Николаева, Николаевской области, о том, что на сайте ГУНП, э, на главной странице, есть форма, э, которую, через которую можно обратиться прямо к комиссии э, и написать э, по поводу любого сотрудника полиции, о его, например, неправомерных действиях, о, о его коррумпированности. И э, я уверен, что все члены комиссии будут принимать это во внимание. По поводу того, из кого состоит комиссия. Да? Значит, комиссия состоит наполовину из... Общественников, которые подали э, заявки на то, чтобы участвовать в комиссии, и э, представителей нацполиции, э, э, национальной полиции. То есть где-то ориентировочно на 50 на 50. Есть даже одна комиссия, в которой больше общественников. Я думаю, это позитив. Вот. Э, комиссия состоит из 4, от 4 до 6 человек. После того, как обработают э, всю информацию я думаю, что результаты они будут точно так же, как и в комиссии, когда проходили дорожные полицейские. Вот, то есть будет проходить ну, как бы этапами. А полностью уже все результаты, когда будут опубликованы, я вам точно сказать, к сожалению, не могу. Вот. Значит, еще я хочу отметить по поводу той информации, что тесты якобы слившие, вся вот, которые есть ну, лично сегодня я э, смотрел вот, сравнивал те тесты, которые выложены на сайтах вот, и мне, настолько насколько мне показали я могу сказать, что они, э, это не те тесты. То есть это не соответствует действительности. Те тесты, которые проходят сейчас сотрудники полиции, и те тесты, которые в интернете опубликованы, они существенно отличаются по многим признакам. И каждый член комиссии имеет полное право по его желанию это проверить.